Вопрос такой: что мы представляем организацию закрытое акционерное общество ЭКОМ. Это в самом начале называлось Экология и коммуникация. То есть мы как раз непосредственно имеем отношение к экологическим процессам. Хотя мы представляем систему от фирмы лидера есть технологии мирового, это ИСРИ, это Институт охраны окружающей среды, так он называется. В течение более 40 лет эта фирма поставляет программное обеспечение на рынке всего мира. Эта фирма имеет более 30% продажи есть систем в мире. Поэтому нам повезло, что мы являемся представителями именно этой фирмы. Она является законодателем мод, по сути, в гис технологиях работая столько времени. Стандарты и другие вещи обеспечиваются этой фирмой. Качество продуктов тоже. Одно название Эстри говорит, а гарантом является продукция. Но мы работаем меньше чем 40 лет, мы работаем 16 лет с фирмой. Но это достаточный срок, потому что чтобы помочь освоить эти продукты в Украине. И в Украине у нас работы идут, несмотря на все трудности нашей экономической ситуации в Украине. Но, конечно, несравнимы успехи Украины с успехами других стран мира. Там это продукт номер один, и работы выполняются на большие суммы. И есть поддержка государства уже даже в России этих продуктов. Информационные технологии в Украине не развиты. Это, конечно, стыдно говорить сейчас, потому что мы всю жизнь работаем с информационными технологиями. А в Украине качество этих услуг очень плохое и не выполняется работа по информатизации. Почему? Ну даже потому, что у нас информатизация была только отделом Министерства транспорта. Даже это говорит о внимании государства к этой проблеме. Программа очень сложная и действительно освоить ее с налета не удается. И довольно трудно осваивать. Почему? Ну, тут можно сравнение дать с той же аппаратурой. Тот же бульдозер и экскаватор осваивает долго, но эффективность большая работает. То же самое можно сказать и про информационные технологии. Поэтому мы уделяем внимание большое тому, помочь нашим пользователям в освоении. И уже наши продукты поставлены более чем в 30 университетах Украины. Но ну, для того, чтобы эффективно использовать и эффективно даже убрать те очереди с наших государственных предприятий. Потому что э, уже картотеки бумажные не то, что не модные, а анахронизм. У нас и до сих пор во многих организациях бумажные картотеки и компьютеры используются как пишущая машинка. В принципе, должны быть информационные базы данных, географические информационные системы, потому что пространственная информация занимает порядка 70-80 по разным источникам процентов всей информации и место расположения объектов необходимо знать. Без этого просто рассказывать взагали о том, что существует такой-то предмет без его указания на местности, это неинтересно и не так эффективно. Поэтому мы уделяем внимание этому, во всем мире уделяется внимание Это Есть программы национальные инфраструктура пространственных данных. Такая же программа, подобная по географическим системам, есть программа INSPIRE для Европейского Союза. То есть все страны мира делают систему, именно ГИСовскую систему, для того, чтобы обмениваться информацией и эффективно налаживать свое производство. А в основном это для управления территорией. Мы даже делаем конференции каждый ежегодный с таким названием ГИС в управлении информационно-территориальным развитием. Это географические системы управления территориальным развитием, это необходимая вещь, потому что нужно знать, что где находится тот же город, где находится канализация, где водопровод, в каком они состоянии, а у нас этому внимания практически не уделяется, с чему ну, газовые трубы, Энергетика, все остальное, полностью вся инфраструктура города. Кто это знает? Народ отходит почему-то, кто увольняется до пенсии, кто, кто увольняется другие работы, а инвентаризации имущества практически нет. Состояние этих объектов иногда плохое очень бывает. А аварии, которые у нас постоянно в последнее время случаются, это как бы является закономерным фактором неуважительное отношение к этому имуществу. Вот надо и смотреть, для чего системы и нужны. Когда есть информационная система, когда следишь, когда делать проверку, когда делать замену тех или иных материалов. Это очень важно. Поэтому э, эти системы широко применяются в мире, в каждом городе практически применяются. В населенных пунктах, в министерствах, в ведомствах обязательно, потому что нужно знать, где находится имущество, в полном состоянии. Это первый вариант. Насчет этого у нас сейчас наконец-то выигран национальный тендер земельного кадастра, создание национального земельного кадастра Украины. Это выбрано, тендер выиграли на нашей системе Аргиз и по всему по всем городским земам по всему земам будет поставляться эта система на срок выполнения 2012 год. Мы должны закончить 2016 свободу кадастра. После кадастра у нас должен идти, конечно, в Украине градостроительный кадастр. Землю надо знать, где что находится, в каком она состоянии. А земля же является не только предметом купли-продажи, который как сегодня у нас. А земля, в принципе, это ресурс самый главный и ресурс для инвестиций. Где строить здание, как ее эффективно использовать. Это сегодня во всем мире без информационных систем не делается, именно гисовских систем. У нас уже более 300 пользователей в Украине используются, но недостаточно широко. Вот почему я говорю, но после земельного кадастра это пойдет очень, как по опыту других стран мира, очень сильно пойдет развитие. И мы в рамках этого земельного кадастра в 9 университетов поставили системы. И мы уже обучаем тех же преподавателей в университетах. И наших пользователей, они покупают систему, и мы делаем, ну, для них производ, предлагаем обучение. В основном именно мешает недостаточное понимание роли информационных систем в государстве. Именно чиновниками нашими. Потому что все говорится нет денег, нет денег, а на самом деле денег нет, потому что неэффективно используется то, что есть. А эффективность использования без информационных технологий сегодня нельзя Это мы видим на тех же очередях в БТИ, кадастровых центрах и в наших государственных организациях. Сейчас развитие информационных технологий на этом этапе очень интересно, и тенденция развития переходит к корпоративным системам и онлайн-сервисам. Что такое онлайн-сервисы, это вместо того, чтобы идти в то же государственное предприятие за справкой какой-то, можно посмотреть по интернету. Мы некоторые вещи уже видим. Так же данные о своей квартире, о своем земельном участке, уже можно посмотреть на интернете даже в России. Уже Россия пошла на то, что Росреестр поставляет эти данные. В Украине пока это. Еще нельзя. Но после национального земельного кадастра этого создания, я думаю, это можно будет тоже сделать. По недвижимости тем более должно быть. Пока там еще ничего не делается, но я думаю, за национальным земельным кадастром будет и кадастр архитектур. Посещение государственного офиса персонажем каким-то, личностью стоит для государства порядка 10 долларов. То по телефону обращение стоит порядка трех долларов, а обращение по интернету со справкой стоит порядка 17 центов. Вот сколько денег экономится теми же англичанами. Соответственно, вот эти очереди наши, это не просто анахронизм и мешает самим пользователям жить. У нас 300 пользователей, я должен сказать, что это не просто отдельные компьютеры. Это пользователи, например, рядовая информационно электричной системы на чрезвычайных ситуаций. Это МЧС Украины. Это все ведомство работает с нашей системой. Это был подарок Соединенных Штатов Америки. Нашу систему подарили, и мы ее сопровождаем в течение уже более 10 лет. Значит, создается система с разной степенью успешности, но сейчас нужно уже делать региональные подсистемы, ну и опять мониторить, что она делает. Опять же вопрос, нужно предвидеть эти ситуации, где, чтобы их не создавалось. Вот что важно, моделировать всякие процессы такие. Это оползни, это наводнение и где лучше ставить заграждения для того, чтобы их не было, какие мероприятия при, принимать для этого. Это как раз очень важно. И экологическая академия, этому тоже должна способствовать популяризации и развитию информационных технологий, особенно геоинформационных технологий в нашем хозяйстве. Но именно важно, чтобы мы могли предвидеть эти события. Мы и сейчас работаем в Чернобыльской зоне. Мы работаем, делаем вместе с немецкими организациями из Германии делаем систему объекта укрытия, то есть информационную систему для объекта укрытия, геоинформационную систему объекта укрытия. То есть практически где заражено больше, уровень радиационные загрязнения мы знаем. Это все в информационной системе. Теперь вообще-то можно просчитать уровень радиационного Нагрузки на человека при прохождении под одному или другому мы анализировать может. И, соответственно, сколько может находиться человек в том или другом помещении, зная этот уровень, до того, как он туда пойдет, не постфактом, что он пришел и столько этого обнаружился. Самое интересное, эти сходятся данные, когда мы, которые мы предлагаем, которые идут. После. То есть опять мы говорим о том, что мы должны предвидеть. Человек который над тем отличается от животного, что он может предвидеть все. Информационные системы помогают это делать. Это самая главная цель. И управлять территориями, и управлять здоровьем, значит, чтобы не терять здоровье, и, соответственно, как-то управлять нашими, информационными, нашими ресурсами. На Западе подсчитывается, что освобождается, более эффективно становится труд людей. Он быстрее делает ту или другую задачу, соответственно, уменьшается уровень зарплаты, которая на него приходит. Но зато он делает больше и получается более эффективно. Это важно и для нас, потому что более эффективный труд человека ⁇ это значительный ресурс общества. Мы бы лучше говорили, я бы говорил, об эффективности именно того же производства и насколько экономится отсутствие аварий и более эффективное использование оборудования. Вот это, наверное, Ваш Более эффективная работа, инвентаризация имущества, она дает и сокращение, более, более лучшее использование. Ведь до сих пор мы не знаем все имущество. Наш опять фонд госимущества нормальной системы не имеет. Налоговая система тоже можно затронуть. Не имеет налоговой системы карты информационной системы ГИСовской, чтобы брать налоги с земли.